Сегодня я позвал к нам очень интересную гостью. Отчим. Вот что? Отчим. Сегодня я позвал нам отчима моего. Да. Спасибо. Ба, Спасибо. Наша передача капзда просто какая-то. Капзда. У нас ведущий умирает прям. Срется, блюет, чихает. Мне кажется, дорог скоро один дорог будет вести. Я позвал к нам очень интересную гостью. Ты это говорил уже. Да. Вот несколько заголовков о ней. Давай. Матом отреагировала на запрет обслуживать ее в ресторане электроники. Ха. В ресторане? Что это за ресторан электроники? А, в магазине. Просто я не ел сегодня еще. Вы вообще невнимательно слушаете его просто. Он просто говорит хриплые буквы для вас. Ресторан электроники.